Привет. Значит, это у нас обзор двух хопсов. Они у нас идут под замки арку, значит, под верх и низ. Каждый инструмент перед отправкой у нас проходит предпродажную подготовку, все проверяется, все, ну, тут, то есть, все подгоняется, чтобы не было никаких там зазубрин, кривых, косых. Также по желанию, если нужно, мы можем его сделать немножко короче. Вот, в общем, сейчас прикреплю видео работы данного инструмента. Всем пока.